И и очень что-то И мне кажется, что Россия просто медленно и тихо все это делает, не, как вы сказали, не комментируя, просто делает свое дело. А наше правительство просто на это закрыло глаза и как бы мы вроде не хотим войны, но мне кажется, другого выхода уже нет. Нужно либо поднимать армию, чтобы это остановить, либо, правда, мы проснемся, уже и Донецкого не будет, и Петровского области не будет, и все это как бы тихо уже будет под референдумом. Как вы думаете, что лучше, военные действия или как бы так мирными действиями? Ну, понимаете, как тут этот вопрос очень простой. И он, с одной стороны, читал, что с очень простой. Простой он в, в такой вещи. У вас есть сомнение, что если начнется война, Россия все равно выиграет на территорию? Просто да. вы говорите, что Россия ничего, как бы раньше считала, что Россия как бы ничего себе не представляет. Мне кажется, что посмотреть на историю, России много территорий дохватило. Да, У вас не есть сомнение, слабой. что если мы начнем воевать, она не выиграет про войну, то, чтобы Это не Давайте я вам объясню. У многих, многие люди живут со своей тещей. Представьте себе, что вы жили в квартире, в которой часть квартиры была оккупирована другим человеком, который, в общем-то, ваш родственник, в общем-то, вы как бы близкие люди, да, но в какой-то момент вы разводитесь. Ну вот вы так решили. И вам нужно эту, эту, комнату оставить себе. Вот примерно в таком положении сейчас находится украинское правительство. Они на территории, в которой им никто не доверяет, в которой полностью заменены все кадры, в которой полностью прогнила система военная, в принципе, прогнила по всей стране, а в этой области еще есть идеологические противоречия. Помимо этого, у них есть милиционеры, которые... Ну, представьте себе, что происходит. Ну, вот если так уже, да, мы между собой говорим, то Овзор". альфа, которая сейчас идет на э, Донецк, это та альфа, которую Майдан требовал осудить и посадить. А тот Майдан, который стоит в Донецке, он говорит наоборот, Альфу нужно наградить. И вот этой альфой мы должны бороться с сепаратистами. Как, как вы думаете, как чувствует себя этот Овзор". боец альфа? Да? Как этот беркут вот себя чувствует? Какой расформированный должен пойти? А других сил нет. И поэтому это очень сложно на самом деле. Более того, самое сложное ведь в чем? Знаете, есть шаги, после которых сшить что-то будет уже невозможно. После того, кто-то кого-то ударит, это происходит какой-то разрыв да, чего-то, каких-то вещей, которые сложно понять. Поэтому сейчас идти, я думаю, что очень грамотно поступает именно с тем, что не оглашают, что идут против протестующих а что делают именно против экстремистов и, и террористов, да? не против протестующих. Сегодня захватили Луганскую областную организацию, э, областную э, администрацию. Донецкая захвачена и никто их не трогает. Потому а потому, что, не а смысл, поймите, ведь они не захваты, там нет россиян. Там, где есть россияне, там это антитеррористическая операция. Худо, бедно, хорошо, плохо, но найдет. Воевать сейчас непонятно против кого. Вы рано или поздно натолкнетесь на то, что будут люди, которых реальный живой щит поставляют, ставят против на, впереди террористов и реальных э, людей, которые этим занимаются. А их не так много, их человек 100-200, я думаю. Ну, значит, надо садить в тюрьму. Значит, надо садить в тюрьму. Это да. чтобы посадить в тюрьму, значит, нужно просто их взять. Ну, Для того, чтобы их взять, кого-то придется убить. Ну, да, но ну, потом... Это то же самое, что было в Сербии. Да. да. это люди, которые хотят развалить страну, по сути дела. И за это нужно понимать не ну, ну, Сербия, извините, Сербия это была страна, состоящая из этнических с... групп, минимум трех. Здесь да, но ну, все с... группы. Славы Славы были свежие щиты, которые стояли и которые защищались против. Это тоже такое было? Это, это правда. Понимаете, что это еще другое, чем другое, что Украина все не настолько разъединена, прям, чтобы захватывать эти территории. Вот по-честному. Самое страшное в Донецке, и я убежден в этом. Не в том, что там есть пророссийские силы. Слава Богу, если бы там были пророссийские силы, с ним можно говорить. Самое страшное, там люди, которым все равно. Вот они, они сидят дома, они ждут, им все равно. Победит эта сторона, значит выйдем с этими. Победит эта сторона, выйдем с этими. Почему? Потому что не та, не та для них не является родными. И то, и то они могут принять и как-то надеть на голову. И то, и та сторона для них сила и власть которая позволит им дальше существовать так, как они существовали до этого. Да? Это очень страшный момент, потому что, когда ты видишь противника, с ним можно разговаривать, убеждать, договариваться. А этим нужно сейчас и здесь. И сейчас и здесь, к сожалению, россияне могут сделать больше. Главное их не пустить внутрь территории. Если вы смотрели карту, то славянцы находится, в общем-то, ну, не возле границы. Да? Я думаю, что оно локализовано. Я думаю, что многие вещи, которые происходят сейчас, именно в публичной сфере, то, что мы можем считывать, связано именно с тем, что Россия все-таки не нагр... она не внутри, она не может влиять. Ну как представьте себе, если бы россияне действительно были там, они бы уже давно захватили просто луганскую область. Но ну, это проще было просто оккупировать. Ну, я думаю, что вопрос не в этом, а вопрос в том, что Путину в любом случае нужна международная легитимность его действий. Он не хочет, скажем, завоевать Крым для т... так, чтобы потом, знаете, он не смог даже пожать руку никому в мире. То есть ему нужно завоевать Крым, но при этом легализоваться, и он Вполне возможно, даже как бы, ведет компанию на востоке для того, чтобы заставить киевскую власть признать историю в Крыму и таким образом потом отступить из восточной Украины. И для того, чтобы, для того, чтобы а, например, обрадовать присутствие русских войск в Крыму, ему можно было сказать просто, что у нас есть там военная база, и это были, скажем так, дислоцированные там люди. Хотя, конечно, подвоз людей, но это можно оправдать каким-нибудь тем, что мы просто использовали то, что там было. А вот в Донецке они не могут, знаете, тупо приехать танками и сказать, что это танки, которые были зарыты в земля, что, ну, их раскопали и они выехали. То есть это будет уже прямая военная агрессия, и Путин, ну, мне кажется, вот в его, в его понятиях вот так вот делать нельзя, потому что это ну, как бы никому не продашь этого, ни одного лоха не найдешь, которому ты потом объяснишь, что ты был прав. То есть ему нужно как бы лоху все-таки что-то объяснить, а лох это американцы и европейцы. Ладно, значит, поэтому он играет как бы в несколько сценариев. И в данном случае он пытается, мне кажется, из того, что я слышал, тоже, что Турчинов там постоянно в контакте с этим Нарышкиным, что они готовы оттянуть из Восточной Украины свое присутствие, которое там есть, разведчиков этих военных, в обмен на признание Крыма. но что Турчинов отвечает, что договоритесь с новым президентом после выборов. Ну, это признавательно. И в то же время, что очень тяжело нам, как журналистам, понимать, то, что Путин, он очень умный человек. Я все-таки нельзя плохими словами ругать его можно, но его нельзя недооценивать. То есть я когда смотрю эфир Путина по телевизору, но я поражаюсь, насколько у него... То есть, конечно, он просто возможно, он ему готовит. Но у человека работает серное вещество у него там работает процессор и он видно как он интерактивно как бы, общается и, знаете, то есть у него там есть своя картина мира которую он реализует вот, в жизни в отличие там, от Тиньковича который был просто таким с опилками который просто там набили опилками чудище поставили и он там в огороде стоял чучело то есть путин в этом смысле он очень сильный враг. и я, например, уверен, исходя из того, что мы сейчас видим, и даже исходя из какой-то информации, что крымская компания готовилась там за несколько месяцев, если не за полгода, чуть ли не с лета прошлого года. Поэтому, если у него он готовил крымскую компанию, то скорее всего у него есть, знаете, ну нам это как журналистам легко фантазировать, у него есть военная комната, как это у всех. У Черчилля была военная комната, у Обамы наверняка Стена, там, например, вот, там, сценарий А, захват Крыма. Потом там, следующий шаг там, А, Б, В. Там, в прямая военная экспансия, там, поддержка просто, второй вариант, поддержка просто силами Черноморского флота, там, третий вариант. Там, просто опираться на местные силы. Потом вариант В, это второй уровень, третий уровень. Там. Каждый тоже сценарий имеет три подсценария. И он просто, вот, знаете, как идет, Тут он взял А, тут он взял А маленькая, тут он взял С, и вот у него как бы есть расписанный сценарий его цели в, в многих вариантах достижения этой цели. То есть у него есть как бы, скажем, такая ну, э, матрица, да, по которой он движется, а мы же там всего не знаем, какая у него матрица, понимаете? И мы находимся в ситуации э, сложной, потому что ситуация нет, но Реально, Путин, Путин сильный игрок, понимаете, и поэтому мы догоняем, постоянно, постоянно догоняем. Вот в вот, чем вот, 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 вот проблема, и э, в том числе, конечно, проблема состоит в том, что украинские лица настолько деградировали, что они, ну, знаете, я очень как бы, уважаю Андрея но когда я представляю заседание Совета Безопасности в России, то я, у меня перед глазами стоят, там, знаете, люди со стеклянным взглядом, там, и погонными генералами ФСБ какими-то, под, под кителями, понимаете, и там каких-то военных разведчиков, которые работали еще в посольствах в Дамаске, не знаю, в Каире, в Кабуле и в Исламабаде, понимаете, и выпускников там ГИМО и Лубумбы, И представляют наше, наше, заседание СНБО там во главе с Андреем Порубьем, который хороший парень, но никакого отношения к СНБО вообще не имеет. И другими людьми, которые ну, просто интеллектуально проигрывают. Ну, и для меня от этого ну, не то, что как бы обидно, но я Понимаю, насколько мы слабы в этом смысле. Я это осознаю в этот момент, потому что Россия это сверхгосударство, и мы просто, знаете, как рогатками, ну, по сути дела, как под деревянными счетами против снайперов. Такая же ситуация. Я в первую очередь представлюсь, Мария, географическая принадлежность. Я из города Клюнчуга, может, вам будет интересно услышать, кто Губернатора избрали. Полтавской области депутат депутаты знаете? Нет, я этого не ну, знаю. вот, например, достижения Майдана. То есть есть как бы и хорошая сторона, но есть плохие. Вот. Плохие стороны в том, что они всю власть разделили просто на троих. На удар, свободу и батьковщину. При этом, кстати, еще не говорят, кто кого, кого, назначил, просто вот у них есть этот дерибан. При они не признаются, кто пощекотит. Но Полтавская область, например, разбавил... Она, она, она тошла отошла Свобода и главой области, главой областной администрации сегодня является депутат, Лимичуского городского совета. Свобода. То есть единственный человек, который был избран от свободы, городской совет. То есть ну, партия настолько там была немощна, что она издала только одного депутата. И представитель этой немощной партии... В лице этого единственного депутата стал теперь круглителем целой области. И вот это вот пример того, ну как делать нельзя, мне кажется. Может, в, принципе, да? в принципе, мой вопрос как раз остается на этой теме. Политическая education, да, можно так сказать. Потому что вот я бы хотела спросить, потому что сравнивая две, два общества, Норвегия и Украина, здесь э, политика преподается. Это как предмет. Политика и общество, да, насколько это важно. Мустафа, сколько... В Общество столько книжек написали, уже бжили, наверное, на берегу этого. Уже бы голоса. Не, насколько в любом случае нужно преподавать, чтобы дети знали, чтобы дети в какой-то степени хотели принадлежать политическим партиям, чтобы они создавали какое-то мнение, чтобы ну, они как ни, как в, ни в коем в случае не... Может лучше не политика, а там, гражданское общество? Да, гражданское общество. Вот именно понимание гражданского общества, как это построено, какие институты, где работают, какую именно роль, и насколько, допустим, юридические институты должны быть легитимны, независимые и т.д. и т.п. Мой вопрос, как мы можем нашему более позитивным вопрос, надеюсь, как мы можем помочь нашему новому поколению отста отойти от вот этого понимания совка, что а вот один царь придет и он за нас все проблемы решит. Потому что это самое худшее, что случается с нашим обществом опять и опять и опять. Вот тогда это был Янукович, этим был Кучма. Но мы не должны когда-то понять... Я думаю, что вопрос идет то, чтобы... чтобы... ну, в том, что Каждое общество да? все-таки <свят> есть свои мифы, вот, есть свои герои. И, конечно, ну это тонкая такая область, возможно, даже об этом не принято говорить вслух, потому что это материя такая. Знаете, можно немножко там неправильно, знаете, как Франкенштейн там сшивался в этого чудика, то там, там можно сшить этого чудика, он будет совсем не таким как, приятным, как мы хотим, поэтому об этом не принято говорить вслух. Но вот там вот есть герои общества, да, и мифы какие-то про общество. И нужно в Украине, мне кажется, там, правильные какие-то мифы про новую Украину, да, То, например, канонизация, ну, не в, не в церковном плане, а в общественном плане, канонизация героев, которые погибли. 100 человек, которые... Ну вот в России в 1991 году плохой пример, потому что они уже об этом забыли, но там этих троих, которые убили в 1991 году, они были всем известны, да. Это были такие степени там, приельцами там, ну, герои, да, трое, которые погибли при штурме белого, при штурме Белого дома. Да? Mm -hmm. вот возможно, вот нужно какие-то, знаете, как Ющенко пытался вот историю про Бандера, например, вот насаживать, но Бандера был героем совершенно другой Украины, а сейчас, мне кажется, ну вот можно насаживать там, героизацию вот этих людей, которые, которые. Но идеи остались. Что? Бандеры идеи неплохие. Ну, мне кажется, это мифы, которые ну, нет, сейчас нет. не востребованы На, нашем, вот, вот, мое мнение, если вас оно интересует. Да, мне кажется, ну сегодня Украина требует других другие герои, и герои, героизация Бандеры в данном случае она неправильный подход, который разрушает страну. Вот в моем субъективном мнении, лучше для страны найти других героев. Никто не, за, не запрещает, например, изучать Бандеру как исторического персонажа. Точно так же, как, например, там, ну, можно изучать, я не знаю, э, в Германии тоже, э, например, героя Веймарской республики, да, но сегодня в Германии герои Веймарской республики, они явля, не являются, скажем, определяющими для общества. В Германии герои, там, это окей. Люди, которые, э, там, Руди Дучки, да, студент, которого там, убили, да, который во время вот противостояния там стал жертвой. Там. Герои те, которые бежали через стены и в них стреляли. Там. Герои это те, которые э, там в Штазе, которые за которыми шпионило. То есть люди, скажем, современной эпохи, которые боролись за воссоединение страны. А пусть пусть героев там и Штреземана, и всех остальных изучают историки и как бы никто не оспаривает, возможно, их позитивное влияние на то, чтобы немецкая нация в том числе состоялась как демократическая. Но Бандера это прошлое. А сегодня Украина требует героев современных, людей, которые заплатили своей жизнью за лучшую страну. И вот, например, таким героем могут быть Гангадзе. например. То есть я говорю о тонкой сфере мифологизации э, героев современности, которые впоследствии могли бы воспитывать нацию. Понимаете? То есть э, люди, которые шли с деревянными щитами под пулей, вот это герои, которые, мне кажется, сегодня востребованы больше, чем Бандера. И если мы говорим о том, чтобы заниматься сменой ментальности вот этих вот нового поколения, то нужно говорить об этих людях. Нужно говорить о том, что были люди, которые готовы были жертвовать собой, вот, и они жили на соседней улице, они не были героями из, из учебников, они не были персонажами, знаете, там, о которых слагают уже легенды, потому что никто их не помнит. А вот это люди буквально вчера были живы, а сегодня они уже мертвы. Ну, вот, а как насчет функции общества? Потому что одно слово это говорить про героя. Нет, а но вот значит... я говорю, мы начали говорить о том, чтобы как бы, да. создавать правильные мифы, да, которые мы...